На этом занятии сделаем, я уже говорил, вот такую вот модель камина вместе с эффектом огня стандартными средствами 3D Max, то есть без веревских материалов, без масок и так далее. С чего мы начинаем всю работу? Это создание самой модели. То есть так как модель имеет у нас геометрическую форму такого вот бокса, то есть прямоугольные все углы, то мы начнем все это делать из бокса. Так что идем стандартные примитивы, выбираем бокс, заходим вот с клавиатуры и введем размеры заготовки, из которого мы будем делать саму модель. Ну, примерно, да, то есть буду брать так все на глаз, пусть будет 500, это глубина, пусть будет 800 и высота будет 900. Если что, все можно потом исправить. Нажимаем создать, Create, нажимаем в правом нижнем углу значок, который покажет его целиком во всех окнах. И теперь идем в Modify, смотрим, что нам может быть не понравится. Ну, давайте скажем так, пусть он будет немножко более узкий, то есть я по Y вот эту вот глубину камина изменю на 400. Теперь мне нужно добавить линии, то есть сетку сделать, с которой я буду работать. Для этого мы включим правой кнопкой на название окна, включим строчку Edge. И добавляя сегменты, пусть будет здесь 3, 3 и 3. Так, чтобы не было сложно, мы добавим по каждой оси по 3 сегмента. То есть у нас на каждой стороне получается по 9 кусочков полигонов. Ну и дальше, чтобы работать с этими полигонами, естественно, находясь в Modify, из Modify List списка модификатор, выбираем модификатор Edit Mesh. Добавили, заходим в режим работы с объектами, точнее с подобъектами, и выбираем полигоны, потому что начало именно с ними. Значит, что мы делаем? Например, этот полигон инструментом перемещения я просто буду поднимать вверх. Могу поднимать здесь за ось Z, могу поднимать здесь. То есть вот таким образом. Вот это как бы основание нашего дымохода будет. Вот если нужно сделать его пошире, то переходим в режим работы с точками, вертексы. Выделяем правый ряд. Можно сдвинуть его вправо. Левый ряд можно сдвинуть слегка влево. Но чтобы это было одинаково, да, потому что, конечно, можно смотреть и по клеточкам здесь, насколько мы двигаем. Вот, и можно сделать по-другому. Я уже показывал на предыдущих видеоуроках, что можно выделить оба ряда вертикальных, зайти, выбрать инструмент масштабирования Scale и взяв только за ось X, вот она желтым загорелась, я растягиваю эти ряды так, как мне нужно. Ну, допустим, вот так. Все, с этим мы разобрались. Смотрим, что у нас на верхнем основании получается. То есть видно, что у нас углов, вот этих вот точных углов у нас нет. Как бы они, может быть, и есть, но мы их не видим. Да? Вот как эти углы, эти точные углы видны, вот эти не видны. Напомню, что мы делали. Мы должны в режиме полигонов узнать, к какому номеру относятся вот эти верхние полигоны. Для этого, выделив любой полигон этой стороны, спускаемся вниз, находим вот такую вот группу, называемая Smoothing Groups. Это относится к сглаживанию. Вот. И видим, что этот полигон относится к номеру 3. Теперь, чтобы выделились все эти полигоны, нажимаем кнопку «Выбрать по группам сглаживания». Мы знаем, что это цифра 3. Нажимаем ОК. И когда они все подсветились, отжимаем эту кнопку на этом свитке. Если снять выделение, то есть нажать пустоту, видно, что у нас все линии, то есть все ребра, угловые, вот эти вот горизонтальные, уже видны более точно, более отчетливо. Дальше нужно просто повернуть одно из двух ребер, потому что видно, мы на том уроке тоже говорили, видно, что у нас одно ребро вот так идет по диагонали, а другое вот так. На самом деле они оба смотрят в одну сторону. Чтобы повернуть, напомню, мы идем в режим работы с линиями, находим кнопку «Повернуть». И делаем щелчок на ребре, который хотим повернуть. Или это повернем вот так, чтобы они были симметричные. Ну, или это повернем вот так. Тут уже каждый по-своему решает, как ему это интересно увидеть. Все, это мы тоже сделали. Дальше можно опять зайти в полигоны, выделить тот же верхний полигон, ну и просто его выдавить, то есть не поднимать вот так, потому что дальше, если будем поднимать, мы тянем просто само основание, оно у нас вот такие. Можно, конечно, и так сделать, а можно просто взять команду выдавливания Extrude, навести курсор и уже, удерживая левую кнопку, выдавить его до уровня, который нам нужен.
Естественно, он не выдавливает сразу на нужную высоту, поэтому даже если вы немного выдавили, можно взять инструмент перемещения и потянуть его уже просто потянуть, да, как бы растягивая на нужную высоту. Чтобы понять, какая высота, или смотрим по оси Z, какая высота у полигона, или смотрим в окне фронтального вида. Вот мы сейчас дотянули уже почти до 2-метровой отметки, да, потому что каждая следующая темная линия в данном случае это метр, 2 метра и так далее. То есть верхняя часть нас не очень интересует, это мы закончили. Идем в нижнюю часть, а точнее на фасад. Здесь нам нужно тупку сделать. Чтобы расширить полигон, который мы будем вдавливать вовнутрь, мы опять воспользуемся точками. То есть выбираем вертекс вершины и на виде спереди, вот таким образом выделяя тоже средние два ряда, я так же самое их растяну. Когда мы растянули эти ряды, то вот этот полигон центральный, который мы получили, его можно уже вдавить в глубину. Да? То есть выбираем команду выдавливания, нажимаем левую кнопку, держим и ведем курсор не вверх экрана, а вниз экрана. Насколько тут уже можно сделать в 2 захода, то есть можно сделать один раз вдавливание, отпустить левую кнопку мыши, потом навести курсор, повести опять вниз, вторичное вдавливание, для того, чтобы у нас осталась вот такая вот толщинка и так далее. Ну а потом можно просто взять перемещение за ось Y или в этом окне, или лучше в этом окне и просто потянуть полигон к задней стенке, того, чтобы он, конечно, не вышел за пределы бокса. Да, вот на виде сверху видно красную плоскость. Вот, почему сделали в 2 раза? Потому что я вот эти боковые полигоны, нижние полигоны уже буду вдавливать. Скажем, вот немножко вниз этот слегка в бок, повернулись, этот бок вдавили, да, и у нас как бы прорисовывается вот эта вот толщина стенки. Ну, то есть. Дальше можно дать материалы, я там приготовил текстуры. Заходим в редактор материалов, выбираем пустую строчку, ну и приготовим наш объект. Да? То есть заходим в режим работы с полигонами, выделим рамкой все полигоны и дадим им номер 1. То есть в группе Material Set ID номер 1. Дальше я выделю только полигоны внутренние. Там, где у нас стопка, и назначим им другой номер, номер 2. Да, то есть тоже в строчке Set ID. Обязательно только эту строчку используем. Все. Выходим из Edit Mesh. Все, теперь готовим сам материал. То есть что мы делаем? Меняем стандартный материал на мульти. То есть находим Multisave Object. Есть отдельные занятия по этому материалу. Заменяем полностью его. Окей. И загружаем в наши первые 2 строчки, то есть ID1 и ID2, наши 2 материала. Какие материалы будут стандартные или вереевские материалы, тут уже не важно. Допустим, сделаем обычные стандартные материалы, то есть я из списка выбираю строчку стандартного материала, нажимаю Diffuse, Bitmap, иду в библиотеку, захожу в папку с текстурами и на первом номере, то есть на внешних полигонах, выберем, допустим, такую плитку. Все, как только применяем, включаем просмотр, видно, что она появилась, она немножко неправильно ложится, поэтому добавим после Edit Mesh модификатор UVVMap, вот такую строчку в режиме бокса, выбираем строчку Box, да, вот здесь наверху, вот, и уже видно, как нам его можно подстроить, да, то есть или здесь тайлингом сжимаем. Ну, то есть я увеличиваю значение, довожу до нужного мне размера. Вариантов для текстурирования много. И то же самое делаем внутри. Только выходим из битмапа наверх, еще раз наверх, заходим во вторую строчку, тоже находим стандартный обычный материал. И на Diffuse, также через битмап, находим уже другую. Допустим, возьмем какой-то кирпич. Все, включаем просмотр, он там появился. Вот, и можно также настроить тайлингом размер, да, если нам нужно, то вот таким образом настраиваем размер кирпича.
Текстурировать долго не будем, тем более, что сейчас уже используются веревские материалы, по этой теме будут отдельные занятия. Теперь как создать огонь. Да, очень простой вариант. Идем в Create, заходим в пятую кнопку вспомогательные объекты, вот написано Helpers. И из списка категорий объектов выбираем вот такую строчку. Нам нужно контейнер круглой формы, то есть это будет сфера гизма. На виде сверху растягиваю, ну, вот такие есть, это как сферическая вот такая вот форма. Поднимаю ее вот так, чтобы она была видна внутри нашего камина. Но мне нужно, чтобы была не вся сфера, а полусфера. То есть я захожу в Modify, включаю флажок полусфера. Все, у нас отсеклась нижняя часть сферы, вот видно. И теперь загружу в нее эффект огня. То есть нажимаю добавить, выбираю эффект огня, нажимаю ОК. Вот, можно подойти поближе. И теперь я могу уже включить рендер, то есть сделать рендер. Сейчас я открою объекты, там они у меня уже приготовлены, стены. И правой кнопкой выбираю открыть все. И я тут уже заранее приготовил стены и пол. Ну и там какой-то такой импровизированный плинтус. Чтобы этот огонь был большего размера, ну, то есть само пламя, мы можем взять масштабирование и просто увеличить по ширине и по высоте контейнер этой рамки. Вот такой огонь у нас получился. Закрываем картинку. Ну и теперь, что мы еще сделаем, это добавим поленья. То есть можно сделать из цилиндров, обычных цилиндров, сделать имитацию таких бревен, да, даже расколотых. То есть я могу взять цилиндр, создать на виде спереди какой-то вот такой вот размер. Наверное, это большой. Сейчас мы его уменьшим. Давайте посмотрим на него. Да, большой. Радиус уменьшим. Длину тоже уменьшим. Вот. И сделаю его разрезанным. То есть у нас у таких объектов круглых и сферических и цилиндрических форм есть параметр разрезания, которым я могу задать разрезание в одну сторону и в другую сторону. Вот таким образом я отсекаю в одну сторону вот край и в другую сторону край. И получаю вот как будто бы такое отколотое полено. Или нужно его покрасить. Заходим в редактор материалов. Выбираем свободную ячейку. Вместо стандартного выбираем мультиматериал, multi-subobject. Заменяем его полностью, то же самое, как и с камином мы делали. Ну, тут у меня будет три варианта. Снаружи будет, допустим, кора. Внутри будет текстура дерева. И на стыке, на торце, вот здесь вот будет у меня уже как кольца дерева. То есть, что мне нужно? Мне нужно на этот цилиндр назначить модификатор Edit Mesh с 3 номерами полигонов. Как мы делаем? Допустим, выделю все, дам номер 1, то есть пойдем методом исключения, а потом этой части дам номер 2, этим внутренним дам номер 3. Все задано. Выключаем Edit Mesh. Не забываем добавить модификатор UVWMap для того, чтобы текстура прорисовалась. И теперь загружаем 3 материала в эти 3 строчки. Первая строчка — стандартный материал. Diffuse, Bitmap. Находим. Сказали, что снаружи у нас будет как кора. Применили, включили просмотр. И у нас уже вот если покрутиться, видно, что снаружи у нас как будто бы кора дерева. Да? Выходим по стрелочке. Раз, два. Заходим во вторую строчку. Вторая строчка у нас, по-моему, это был торец. Да, вот этот вот разрез как бы. Так что тоже берем стандартный материал. Нажимаем Diffuse, Bitmap. Выбираем. И находим уже, скажем, вот такой рисунок. Все, я включил просмотр. Появилось у нас. Выходим еще раз наверх. И третий номер у нас это уже сама середина дерева. Да, то есть срез уже этот. Diffuse, Bitmap. Допустим, такое дерево выберем. Все, включаем просмотр. Появилось там. И вот теперь я могу уже вставить его вовнутрь нашего камина. Так и сделаем. Покрутим слегка его.
Скажем, вот так вот. Сейчас я скопирую и наложу пару поленьев сверху. Что можно еще сделать на таком объекте? Есть такой модификатор, называется Noise, который позволяет сделать объект немножко таким вот как бы волнистым, так скажем. То есть он будет неровным. Что я делаю? Я выбираю из списка модификаторов, модификатор Noise, добавляю в группе сила, добавляю значение. Вот если посмотреть, да, вот он у нас искажается. Как искажается? Вот он. По оси Y, по оси X, по оси Z вверх-вниз. Вот наши вершинки перемещаются, и объект становится вот таким вот как бы деформированным. Насколько каждый решает сам, тем более, что можно еще уменьшать значение вот этой деформации, то есть в этой группе Scale, масштаб. Вот таким образом получать какие-то вот такие вот нестандартные формы объектов. Так что я сделал первое полено вот таким. Все. Теперь делаю его копию. Клон. Только как копия он будет, потому что вариант деформации я сделаю другой. Так что поверну его, например, вот так. Покручу, чтобы оно наложилось как бы сверху. Как будто бы одно полено на другом. Так вот. И вариации, то есть у нас у этого модификатора есть seed. Seed — это вариации искажения. Да? Вот я просто нажимаю на верхнюю стрелочку, и объект принимает разные формы. То есть деформируется, принимая разные формы. Так что какая там будет деформация, уже не так важно. Я просто дал другой какой-то номер. Все, теперь если отойти подальше, запустить еще раз рендер, то можно посмотреть, как теперь будет выглядеть наше пламя. Вот такой рендер получился. Немного я еще вытяну этот контейнер огня. То есть беру масштабирование, беру только ZOZ и вытяну еще, чтобы пламя было повыше. Ну, так же самое можно накопировать еще эти поленья. То есть шифтом удерживая клавишу, делаю клон и, скажем, вот так вот наложу их еще друг на друга. Так, осталось мне только расположить объект как-то в угол, так будет интереснее. Давайте подвинем сюда. Группировать я не буду, просто поставим так вот на угол. Вот так вот внутрь. Вот такая картинка у нас получилась. Вот такой огонь, такие дровишки внутри огня. Ну, еще что я добавил, это внутри я поставил светильник V-Ray Light в виде сферы. Вот, чтобы он подсвечивал слегка еще внутреннюю часть камина, то есть как будто бы это огонь. На практическом курсе 3D Max в интерьере мы делаем камин более сложной формы. Там уже будут и накладные элементы, такие как лепнина, резьба. Ну и, конечно, формы будут более сложные. Так что смотрите наши следующие уроки. Ставьте лайк, если тема была для вас интересна и полезна. Ну и подписывайтесь на канал, нажимайте на значок колокольчика, чтобы получать уведомления о новых уроках. Спасибо за внимание, до связи.